В этой квартире у нас располагается один мастер-санузел, и поэтому в планировке данного санузла также использовано максимально все необходимое пространство. Здесь можно увидеть стеллажи с большим количеством полок для хранения. Есть даже антресольные шкафчики, которые скрыты за фрезерованными панелями. Есть необходимая зона, куда встроена стиральная машинка и сушилка. И также над ней располагаются антресольные полки, спрятанные за фрезерованными фасадами.